неделю, блин, недавно было солнце, сейчас уже тучи, и ветер сильный начался. Вообще, вот душный, просто душный, было жарко. Погода изменилась. И вообще, я вообще не ожидал, что такая будет именно погода ветреная. И, возможно, мне кажется, что начнется дождь, потому что тучи на небе. Облака. Даже видно, даже слышно, допустим, что на микрофон, что ветер офигенно дует. В общем-то, я сейчас собираюсь как бы спуститься вниз. Вот на 16-ю станцию фонтана Золотой берег. Ну, такой ветер начался, но все-таки рискнул спуститься вниз. Вообще.